Из виноградов крымских уже давным-давно известный князь Голицын производил вино. Им созданы подвалы, где то вино хранят, чтобы оно дышало и зрело от прохлад. Ушли цари, на смену пришла другая власть, и как объединение Массандра родилась. Она объединила заводы в комбинат, коллекцию хранила, растила виноград. И продолжали дело с азартом, мастерством другие виноделы, гордясь своим трудом. Им солнце помогало, лаская виноград, большие урожаи и множество наград. Война пришла лихая, но наши, как один, коллекцию спасали из редких старых вин. А молодые вина ручьями потекли, окрасилась пучина в цвет розы и земли. Зато все раритеты массандровцы спасли. Когда пришла победа, вернулись корабли. И стали виноделы Массандру прославлять, а слава зазвенела, наград не сосчитать. И в Гиннеса рекорды коллекцию внесли. Несем мы славу гордо, Массандра исполин. Массандра процветает, она идет вперед, и дальше ей желаем расти из года в год.